Руки Магомеда Кадзоева дошли и до арахиса. Мало кто из местных фермеров берется его выращивать, а между тем земляной орех совсем неприхотлив в уходе. Вот финики – другое дело. Для Магомеда растеневодство и фермерство – это не просто дело жизни, а отличный повод поэкспериментировать. Еще недавно земля в 63 гектара была непригодна для возделывания из-за каменистой почвы. Ничего не приживалось, ни местные, ни привозные культуры. Год назад здесь высадили китайский финик. Около 10 деревьев принесли свой первый урожай. Порядка 100 ягод. Что уже достижение, делится Магомед Кадзоев. В Краснодарском крае у меня есть товарищи. Они его собирали в прошлом году. Они дали мне семена. Посадил одну пиалочку. Это самая легкая культура. Выращивать в наших условиях. Легче, чем даже картошки. И собрали 4 ведра. И собираем дальше. Эта культура растет у нас очень хорошо. Картошки труднее выращивать, чем арахис. Опрыскивать не надо. Только прополку. Раза 2 полив. Понемножечку, по литру каждый куст. И окучивание. Оптимизма Магомед не теряет, уверен, что без хорошего настроя результата не добьешься. Этому крестьянско-фермерскому хозяйству всего 2 года, но за короткий срок, помимо орехов и фиников, здесь вырастили кукурузу, огурцы, помидоры, вишню, кизил, малину и клубнику. Скоро к ним добавятся яблоки. Рабочие как раз заняты посадкой яблоневых побегов. Мы сажаем, выкапываем где надо и сажаем вот эти деревья, сажаем. По 2 человека нас на ряду. 2 ряда мы делаем, каждый человек. Здесь легких путей не ищут. Куда проще было бы остановиться на привычных всем сезонных овощах. Но для Магомеда этот план минимум уже выполнен. Пора браться за новые эксперименты. В ближайшем будущем он намерен вырастить экзотический киви. Родиной фрукта, кстати, является Китай. В нашей же стране его выращивают на опытных плантациях в Дагестане и Краснодарском крае. Будем надеяться, киви приживется и в Ингушетии. Магомед для этого делает все возможное. Тамара Хашагульгова, Хамзат Халухоев, Новости 24.